Ну а, ну, а ви не хочете от прямо йому, прямо в глаза його безстижити? ну, Не хочете йому це сказати самі? Поняв? Поняв? Алло, ні, ну не хоче. Ну, раніше, може, і хотів, а, а зараз не хоче. Откуди я знаю, що у вас там взагалі? Ну, ну от не хоче і все. Тут як я його заставлю? Ну, ну повисіть на трубочки, я зараз у нього спрошу, зараз. Трамп заявил, что больше не заинтересован в разговорах с Путиным. Президент США Дональд Трамп заявил, что больше не заинтересован в телефонных разговорах с президентом России Владимиром Путиным. Вы хорошо подумали? Я, я знаю, что я пытал вас, когда вы эти дурни 50 дней в русским рисовали свои... Ну, потому давайте я еще раз уточню этот вопрос. Вы когда хорошо подумали? Тогда, когда давали 50 или сейчас? Трамп пообещал сократить срок выполнения ультиматума Путину до 10-12 дней. Цитата. «Я собираюсь установить новый крайний срок примерно через 10-12 дней, начиная с сегодняшнего дня. Нет смысла ждать. Нет смысла ждать. Осталось 50 дней. Я хочу быть щедрым, но мы просто не видим никакого прогресса». Ну, раньше, кажется, был смысл, а, а теперь он его Вы у него, ну, кстати, не питали, а в чем он тот смысл вообще раньше тогда видел? Ну, где-то в чем-то вы его подмахнули, разве он туда так поплыл. Или он чисто по жизни такой. Трамп дал понять, что не верит, что Путин выполнит обещание прекратить огонь на Украине в течение 50-дневного периода, который первоначально установил президент США для заключения мирного соглашения. Думаю, я уже знаю ответ, что произойдет, цитирует Трампа The Financial Times. Короче, шухер, он вас там, кажется, уже расколол. Блін, прикинь засада, коли даже Трамп під... А стой, стопково. Ой, йо, слушайте, це, це, це взагалі-то я не вам. Ні, не, не вам, вибачте. Говорю, шухер, вас вже повністю розкололи. А хотя, подожді, вас обох це касається. Чуваки, прекращайте гонять балду. Що далі? Эксперт, Трамп вряд ли введет пошлины против России по истечении 10-12 дней. Он полагает, что угрозы Трампа – конъюнктурные заявления и попытка одновременно угодить ястребам американской политики и СМИ, в которых он пытается создать образ нового Рейгана, а также иметь пространство для маневров в отношениях с Россией. С короче, вас назвал. Ну, что вы там блефуете, что у вас кишка тамка. Остальное даже не хочу вам озвучивать, там ну, не совсем эфирные выражения пошел прочь, Трамп. Политолог о том, как ответит Россия на ультиматум президента США. Политолог Сергей Марков обозначил ответ РФ на ультиматум американского лидера в своем телеграм-канале. Но фактический ответ России на ультиматум Трампа будет, как всегда, последние 500 лет на все ультиматумы. Пошли прочь, go to hell, высказался политолог. За русским кораблем, если коротко вас послали. Ну вот мне уже интересно, вы, как всегда, и питаете, или на цей раз, ну, хоть что-то сможете сделать? Ну, кроме того, вызвать очередной массовый обстрел Украины, как до этого было. Трамп после нового ультиматума признался, что с любовью относится к России. Трамп заявил, что предпочел бы не принимать экономических мер против России. Я не хочу делать этого в отношении России. Я люблю россиян, они замечательные люди, отметил президент. Ну, сказав, что любит, замечает, там, предпочитает и не принимает. Ну, значит, по доброй русской традиции пришло время затопить вам в рыло. Ну, ну, як ви самі говорите, що б'є, значить любить. Так ото і знаєте, якусь отмазку і засить, ну, значить ніхрена він вас не любить. Можете в нього со спокійною душою какашками опять бросатися, Ну, щоб хоч як то його роззадорити там уже, да. Пока не наважиться, так і в морду вам дать. Так, що дивіться, получить в морду. Дональде Фредовичу, слушайте, а давайте лучше ми опять їм в морду дамо. Записывайте, что для этого надо.